Вы на канале «В курсе дела». Здравствуйте. Сегодня обсуждаем храп. Ну, вот, казалось бы, обычное дело, да? Почему люди храпят во сне? По статистике, кстати, каждый пятый взрослый с этим сталкивается. Иногда это просто, звук, который мешает спать близким, но бывает, что храп — это сигнал. Сигнал о проблемах со здоровьем. Давайте разбираться, что к чему. Итак, как вообще... как появляется этот звук? Механизм какой? Все начинается ведь довольно просто. Во сне мышцы расслабляются. Мышцы тела. Руки, ноги, но ведь и язык, мягкое небо, глотка, они же тоже расслабляются. Это расслабление приводит к тому, что дыхательные пути сужаются, становятся уже. И воздух, когда проходит через это вот узкое место, он заставляет мягкие ткани вибрировать. Особенно мягкое небо, язычок небный. Вот эта вибрация — это и есть, собственно, звук храпа. И тут все просто. Чем уже просвет, тем сильнее вибрация, тем громче храп. Понятно, логично. Но почему тогда у одних это сужение есть, а у других нет? От чего зависит? Наверное, бывает, что человек просто так устроен, с рождения. Да, бывает. Анатомия играет большую роль. То есть это может быть, скажем, узкая от природы глотка, или слишком длинный небный язычок, или, например, искривленная носовая перегородка. Она мешает нормально дышать носом. Человек начинает дышать ртом, и это тоже может провоцировать. И увеличенные миндалины, аденоиды. Это же тоже филическое сужение просвета. Ага. Но ведь часто как бывает, в молодости человек не храпел, а вот с возрастом началось. Значит, дело не только в том, как устроен нос или глотка. Конечно, не только. Очень частая причина — лишний вес. Вот это важно понимать. Жир, он же откладывается не только, но на боках. Он накапливается и в области шеи, глотки. И эти жировые отложения как бы сдавливают дыхательные пути снаружи. Особенно в положении лежа. У людей с ожирением храп встречается, гораздо чаще. И возраст тоже влияет. С годами мышцы теряют тонус, ткани глотки становятся более, скажем, дряблыми и легче вибрируют. Интересно, а положение тела? Вот говорят, на спине храпят сильнее. Это правда? Абсолютно. На спине язык, мягкое небо, они просто под действием силы тяжести смещаются назад, к задней стенке глотки, и могут частично или даже полностью перекрывать дыхательные пути. Поэтому да, совет спать на боку, он не лишен смысла, часто помогает. Так, анатомия, вес, возраст, поза. Что-то еще может усугубить? Там привычки какие-то, алкоголь, курение. Безусловно. Алкоголь, особенно перед сном, и разные седативные снотворные препараты, они дополнительно расслабляют мышцы глотки. Эффект усиливается. А курение, тут другой механизм. Оно вызывает хроническое воспаление, отек слизистых оболочек дыхательных путей. То есть прослед сужается уже из-за отека. И не надо забывать про обычный насморк, заложенность носа, какие-то хронические проблемы вроде танзелита, полипы в носу. Все, что заставляет нас дышать ртом во сне, автоматически повышает риск храпа. Многие замечали, наверное, после застолья храп усиливается. Вот оно. Да уж, знакомо. То есть причин действительно много. Но вот мы подошли к самому, наверное, важному. Храп как сигнал опасности. Синдром обструктивного апноэ сна. СОАС. Вот тут, как я понимаю, шутки заканчиваются. Да, здесь все гораздо серьезней. Ключевое отличие апноэ от обычного храпа вот в чем. При апноэ дыхательные пути не просто сужаются, они периодически полностью спадаются, перекрываются, возникает остановка дыхания. Человек просто перестает дышать на какое-то время, это может быть 10 секунд, 20, иногда минуты и больше. И таких вот пауз, таких остановок за ночь может быть очень много, десятки, а у тяжелых пациентов и сотни раз. Ох, звучит прям страшно. А как это заметить? Кроме того, что человек храпит. Есть какие-то особые признаки? Есть. Характерный признак — это очень громкий храп, который прерывается. То есть идет храп, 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 потом вдруг тишина. Пауза. Это и есть момент остановки дыхания.
А потом человек громко всхрапывает, иногда как будто задыхается, ловит воздух и снова начинает храпеть. Сам спящий этого часто не помнит утром, но просыпается совершенно разбитым, не отдохнувшим. Жалуется на головную боль по утрам, на жуткую дневную сонливость, память ухудшается, концентрироваться сложно. Это все последствия нехватки кислорода ночью. То есть это не просто плохой сон? Совсем непросто. Каждая такая остановка дыхания – это гипоксия, кислородное голодание для всего организма, для мозга, для сердца. Организм испытывает стресс, подскакивает давление, нарушается ритм сердца. И если это происходит ночь за ночью, годы подряд, то это прямой путь к серьезным проблемам. Гипертония, аритмии, ишемическая болезнь сердца. Значительно повышается риск инфаркта и инсульта. Это очень опасно. Да. Серьезно. И что делать, если вот есть подозрение у себя или у близкого человека? Какие первые шаги? Для начала можно попробовать изменить то, что изменить легко. Образ жизни. Если есть лишний вес, обязательно стараться его снизить. Даже потеря 5-10% веса часто дает очень хороший эффект. Отказаться от алкоголя, особенно за несколько часов до сна. Бросить курить – это всегда полезно и для храпа тоже. Попробовать спать на боку. Есть даже специальные подушки или приспособления, которые мешают переворачиваться на спину. А если это не помогает? Или причина, очевидно, в другом? Нос не дышит совсем из-за перегородки. Тогда нужно идти к врачу, к лор-врачу, к сомнологу, специалисту по сну. Нужно разбираться в причине. Если это лор-проблемы, полипы, аденоиды, искривление перегородки, возможно, потребуется лечение медикаментозное или хирургическое. Это решает врач. А если подтверждается диагноз СОАС, синдром обструктивного апноэ сна, то золотой стандарт лечения сегодня – это СИПАП-терапия. СИПАП-терапия. СИПАП. Что это такое? Это специальный небольшой аппарат. Человек надевает на ночь маску, которая соединена с этим аппаратом, а он подает воздух под небольшим постоянным положительным давлением. Этот воздух как бы расправляет дыхательные пути, не дает им спадаться во время сна. Остановки дыхания прекращаются, сон становится нормальным, уходят все эти дневные симптомы. Качество жизни меняется кардинально. Понял. Значит, решение есть, главное не игнорировать проблему. Давайте тогда подведем небольшой итог. Храп — это, по сути, вибрация тканей глотки, когда воздух проходит через суженные дыхательные пути во сне. А причины этого сужения могут быть самыми разными. От анатомии, веса, возраста до вредных привычек и того, как мы спим. Да, и ключевой момент. Громкий, прерывистый храп, особенно в сочетании с дневной усталостью, сонливостью, это очень тревожный знак. Это может быть апноэ сна. И это состояние требует обязательного обращения к специалистам и, скорее всего, лечения. Игнорировать нельзя. Спасибо. И вот напоследок. Мысль для всех нас. Как все-таки тесно связаны качество нашего ночного сна и наше самочувствие днем? Наше здоровье в целом, наша работоспособность, даже настроение. Может, стоит быть внимательнее к сигналам, которые подает организм, даже к таким, казалось бы, бытовым вещам, как храп. Задумайтесь об этом.